Я обратилась в компанию Service Lab, так как мой планшет начал плохо работать. Появились проблемы с включением, выключением, а также висли программы. Компания Service Lab прислали за моим планшетом курьера. Через 2 дня мой планшет был готов. Я благодарна компании за их сервис, а также за гарантии, которые они предоставляют. Долго искала такую компанию. А вам, компания Service Lab, я желаю успехов и процветания.